Годами астрономы наблюдали за одной из самых ярких и загадочных звезд ночного неба – Бетельгейзе. Красный сверхгигант на грани коллапса. Все говорили, что это случится, но никто не знал, когда. Теперь телескоп Джеймса Уэбба запечатлел то, что мы не были уверены, что когда-либо увидим. Момент, когда Бетельгейзе начала взрываться. Смерть звезды, космическая ударная волна. И окно в необузданную силу самой Вселенной. Это не просто еще одно наблюдение глубокого космоса. Это событие, которое случается раз в жизни. Ближайшая к Земле сверхновая, которую когда-либо фиксировало человечество. И то, что увидел Уэбб, изменило все. Бетельгейзе, расположенная на плече созвездия Ориона, необычная звезда. Это красный сверхгигант, более чем в 700 раз больше нашего Солнца и примерно в 20 раз массивнее. Десятилетиями ученые знали, что она нестабильна, набухала, тускнела, извергалась. В 2019 году она внезапно потускнела, вызвав всемирные спекуляции. Неужели это конец? Она становится сверхновой. Теперь, благодаря точности телескопа Уэбба, тайна лишь углубилась. Впервые мы наблюдаем в реальном времени признаки коллапса звезды, массивные выбросы энергии, меняющиеся конвекционные потоки на поверхности, закручивающиеся в хаос магнитные поля. Бетельгейзе не просто умирает, она трансформируется прямо у нас на глазах. Телескоп Уэбба наблюдал за Бетельгейзе месяцами, используя инфракрасное зрение, чтобы заглянуть в слои, невидимые ни одному предыдущему телескопу. И теперь данные получены, и они потрясают. Мы видим конвекционные пузыри размером с Юпитер, лопающиеся на поверхности. Мы отслеживаем шлейфы горячего газа, устремляющиеся в космос с невообразимой скоростью. А в спектре света – сигнатура ударной волны, проходящей через внешние слои звезды. Впервые в истории астрономы наблюдают саму физику разрушения звезды. Это не симуляция, это анатомия сверхновой в реальном времени всего в 642 световых годах от Земли. В отличие от других сверхновых, происходящих в далеких галактиках, Бетельгейзе близка по космическим меркам. Ее взрыв будет настолько ярким, что его можно будет увидеть днем ярче полной луны. Но еще важнее то, что ее близость дает ученым уникальную возможность изучить смерть звезды вблизи, как коллапсирует ее ядро, как формируются элементы вроде углерода и кислорода, как ударная волна меняет окружающее пространство. То, что зафиксировал Уэбба, это не просто смерть звезды, а сам процесс, который создает ингредиенты для жизни. Те же элементы, из которых образовалась Земля и мы с вами. Мы наблюдаем нашу космическую родословную в обратном порядке. Взрыв Бетельгейзе – это не только зрелище, это ключ к пониманию скрытых процессов формирования галактик, планетных систем и цикла жизни во Вселенной. С помощью инструментов Уэбба теперь можно моделировать последние стадии эволюции звезд с беспрецедентной точностью, понимать, что происходит внутри звезды в ее финальные моменты, и даже научиться предсказывать будущее сверхновые задолго до их наступления. Это не просто наука, это откровение. Момент, когда человечество взглянуло в бездну времени и увидело, как в ответ взорвался свет. Взрыв Бетельгейзе не единичен. Он посылает ударные волны на световые годы вокруг, возмущая межзвездную среду. Уэбб уже зафиксировал ранние рябь, высокоэнергетические частицы, распространяющиеся наружу, нагревающие окружающие газовые облака и изменяющие форму пылевого гала звезды. Но есть и нечто другое – гравитационный сдвиг. Даже с расстояния в 642 световых года коллапс ядра Бетельгейзе мог породить гравитационные волны, которые мы только недавно научились обнаруживать. Если это подтвердится, это будет первое наблюдение видимой сверхновой в связке с прямыми гравитационными данными, и это перепишет наше понимание взаимодействия света, материи и пространства-времени. Когда Бетельгейзе коллапсирует, возникает один из величайших космических вопросов. Что останется? Нейтронная звезда, черная дыра или нечто более странное? Данные Уэбба показывают, что коллапс может быть неравномерным. Нарушение магнитного поля, плазменные пустоты и возможный асимметричный откат, когда часть материи не уходит в космос, а возвращается обратно. Некоторые астрофизики даже предполагают, что мы наблюдаем транзиентный объект, нечто среднее между нейтронной звездой и черной дырой, о существовании чего до сих пор лишь теоретизировали.
Если Уэбб это зафиксировал, это первое прямое свидетельство нового класса космических объектов. Многие спрашивают, мы в опасности? Краткий ответ – нет, Бетельгейзе недостаточно близка, чтобы навредить Земле. Но длинный ответ сложнее. Ее взрыв высвободит волну высокоэнергетических частиц, гамма-излучения и электромагнитные всплески. Они могут нарушить космические пылевые облака, повлиять на другие звездные системы, даже изменить то, как свет из других областей достигает нас. На данный момент Уэбб внимательно следит за скоростью и распространением этой радиационной волны, потому что даже если нам ничего не угрожает, взрыв может изменить оптическую структуру нашей галактической окрестности, изменив способ, которым мы наблюдаем Вселенную. Бетельгейзе огромная, древняя, мощная и все же умирает. Напоминание о том, что даже звезды, эти вечные огни на нашем небе, имеют предел. То, что зафиксировал Уэбб, это не просто смерть звезды, это космическое зеркало. Все, что живет, когда-нибудь кончается. Но в этом конце рождаются новые элементы. Новые звезды поднимутся из пепла Бетельгейзе. Новые миры могут сформироваться в хаосе, который она оставит после себя. Это не разрушение, это космическое обновление, и нам повезло быть свидетелями этого. Среди огромного объема данных, собранных телескопом Уэбба, ученые нашли нечто неожиданное – вариации в элементном составе выброшенного материала. Взрыв Бетельгейзе высвобождает не только углерод, кислород и железо, но и редкие элементы, такие как технеций и итрий, которые формируются только в экстремальных звездных условиях. Почему это важно? Потому что анализ соотношений этих элементов позволяет проследить цикл жизни материи в нашей галактике, от ядра умирающих звезд, через пыль, из которой формируются планеты, до атомов внутри нас. Уэбб не просто фиксирует взрыв, он расшифровывает химический сценарий того, как жизнь становится возможной. И Бетельгейзе в своем финальном моменте рассказывает историю, начавшуюся задолго до появления Земли. Бетельгейзе никогда не вернется. Ее место в Орионе станет расширяющимся облаком перегретого газа и светящегося обломочного материала. Но ее смерть – это не конец, а дар знаний, элементов, перспективы. Она напоминает нам, что и наше Солнце однажды погаснет, что даже самые яркие огни неба имеют финальный акт. И все же из этого конца рождается план для всего нового, потому что без сверхновых нет планет, нет океанов, нет жизни. И теперь, благодаря телескопу Джеймса Уэбба, мы наконец можем увидеть этот полный цикл. От огненного коллапса до сырья для нового творения. В холодной тишине космоса, в 642 световых годах от Земли, звезда завершила свою жизнь. Не шепотом, а блестящим финальным ревом, который путешествовал через тьму веками, пока не достиг нас. Благодаря телескопу Уэбба мы не просто увидели это, мы поняли это. Мы увидели знаки, коллапс, детонацию не как миф, не как метафору, а как факт. Бетельгейзе не умерла напрасно. В свой последний миг она дала нам ответы на вопросы, более древние, чем само человечество. Откуда берутся элементы, как живут и умирают звезды, и что случится с нашим собственным Солнцем? В этом угасающем красном свете Уэбб зафиксировал больше, чем сверхновую. Он зафиксировал нашу историю происхождения и взгляд в наше будущее. Так теперь мы спрашиваем, что еще готова показать нам Вселенная, и готовы ли мы это увидеть? Напишите в комментариях, как вы считаете, было ли это важнейшее звездное событие нашего времени. И какой следующий космический секрет раскроет телескоп Джеймса Уэбба? Подписывайтесь и включайте уведомления, потому что это не конец. Это только начало того, что наступит после звезд.